Мой брат охотится на озерных монстров. Ну а если быть точнее, то он занимается гидованием. Всю свою жизнь он посвятил рыбалке, и последние 10 лет он занимается этим профессионально. У него есть абсолютно все приборы для того, чтобы ловить таких больших монстров: удочки, снасти, холоты, крючки. Извините, я даже не знаю, как это все правильно называется, но он занимается гидованием, и то есть может обучить этому и вас. То есть он расскажет, где сейчас находится рыба, на какой глубине, как правильно закидывать удочку, как подсекать. Я им очень горжусь, поэтому не могла не снять этот ролик. Еще он, кстати, 3 года назад принимал участие в соревнованиях, и они с партнером заняли первое место, и их даже печатали в журнале.